Мы находимся в зеленом зале ученого света Национального университета Детская юридическая академия. Елена Михайловна Образцова, декан факультета лингвистики и перевода, расскажет, что же здесь происходит. Здесь сейчас проходят практические занятия студентов программы магистрской Международного гуманитарного университета факультета лингвистики и перевода. И программа называется «Практикум синхронного перевода». Елена Елена Минхаловна, расскажите, почему именно здесь, то есть тут уже специальное оборудование Дело в том, что в Одесской юридической академии Национальном университете есть два помещения, специально оборудовано оборудованием для осуществления синхронного перевода. Вы видите справа и слева от нас кабинки специальные, где находятся переводчики-синхронисты. Часто студенты каких курсов? Это пятый курс, магистрская программа. И как часто они могут приходить в этот зал? Сейчас у нас проходит практикум так называемый переводческий, он длится 4 недели. Идет профессиональный синхронный перевод, и вот я могу слышать, вот буквально слово-слово идет э, отличный перевод, прямо за носителем языка. Высокий уровень профессионализма перевода студенты могут послушать, надев такие наушники. Прямо сейчас я слышу перевод с английского языка на украинский. В Вашингтон, Уолл Стрит, все будут противаты над всем. А, Секретариат. Губернаторы. Господин Джеред Страут, специальный гость из Америки, был приглашен как носитель языка. И он сейчас поделится опытом своим, как прошел перевод и вообще свои впечатления в Национальном университете Детская юридическая академия. Я думал, что перевод был очень профессиональным. Мне очень интересно было читать английский текст и слышать синхронный перевод на украинском и на русском. Ваши впечатления о юридической академии? Я думаю, это очень высокого уровня университет. Студенты и преподаватели здесь очень компетентны. Вы знаете уже какие-то слова на русском? зовут я сам из Америки. Мне нравится Украина, тут нормально, хорошая пища, хорошие люди. Марина Халиманенко только что участвовала в синхронном переводе. Она расскажет, насколько это тяжело. В общем-то, она уже пятикурсница факультета лингвистики и перевода, но все-таки это довольно сложно. Главный прием для синхрона – это shadowing. Мы слушаем тексты на языке, который мы хотим улучшить. И мы должны повторять, отставая от говорящего на одно предложение. Например, спикер говорит ⁇ I have good ⁇ news and bad news. То есть у меня для вас хорошие новости и плохие новости. Я переделываю просто. У меня хорошие и плохие новости для вас. Пятикурсница Александра Коренькова, факультета лингвистики и перевода, расскажет нам о видах перевода и в чем отличие друг от друга. Ну, соответственно, бывает два вида перевода – устный и письменный. Среди устного есть еще два вида – это последовательный перевод и синхронный перевод, собственно, которым мы занимаемся вот сегодня.